Храп – это не просто неудобство, а проблема, которая портит сон всей вашей семьи. Давайте ее решим раз и навсегда. Лазерное лечение храпа – это как точечный ремонт твоего дыхания. Что делает лазер? Он укрепляет основные ткани и лечит основную проблему храпа. Представьте, что вы чините скрипящую дверь, и теперь она закрывается бесшумно. То же самое делает и лазер с вашим дыханием. Записывайтесь на лечение, чтобы вернуть себе и вашей семье крепкий сон.